Всем доброе утро! Вы на канале Солнечный дворик, и с вами я, Елена Бородина. Я сразу извиняюсь за свой голос, я хриплю, потому что я простыла. Но если бы я не простыла, я не вспомнила бы о своих бройлерах. Что мне надо срочно сделать? Сейчас мы пойдем к ним, и я вам все расскажу, что мне надо сделать. Видите, снега у нас пока нет. Дело в том, что каждый год, когда наступает осень, большая вероятность в том, что бройлеры могут зачихать. Сначала зачихать, потом закашлять. И это все переходит в вирусняк. Они заражают друг друга. И неизбежен падеж. Так, вот мы с вами у бройлеров. Так, и я хочу рассказать, что я сегодня сделаю. Года 3 назад у меня в эту влажность, так как очень большая влажность, зачихали мои бройлеры. Но я быстро сориентировалась и в первый же день дала им АСД. И они у меня через 3 дня уже перестали чихать. Поэтому я заранее, осенью, теперь каждый год, как начинается влажная погода, и есть предпосылки им зачихать, холод и влажность для них самое страшное, я их пропаиваю заранее АСД. И все у них потом хорошо. Или я жду первого чиха, или вот как сейчас, без всякого чиха, я им сегодня разведу. Вот здесь ведро 10-литровое, то есть здесь 5 баклашек. 5 баклашек. Я в каждую баклажку наливаю 1 миллиграмм АСД, то есть шприц 5-миллиграммовый, и в другую баклажку. То есть утром я даю 10 миллиграммов АСД. Это ведро я ставлю им на день. Здесь у меня 30 штук. Вечером я воду меняю. Там немножечко, если остается в течение дня, я в маленькое ведерко наливаю. И они допивают. Сколько не допили, я выливаю. Вечером опять 10-литровое ведро. Они скоро его выпивают, утром допивают. Тоже здесь это 10 миллиграммов. И так 5 дней. То есть в день я трачу 20 миллиграммов. И как раз у меня флакон уходит за 5 дней. Все, 5 дней я их пропоила. Если они у меня начали уже чихать и хрипеть, это все быстро заканчивается. Это начальная стадия у них простуды. Если не начали чихать, как в этом году, то просто пропаивай, и они уже, даже когда будут морозы, они будут сидеть в морозы, беспроблемно не чихать. Вот все, что я вам хотела коротко рассказать, как я спасаюсь осенью от проблемных вирусников у своих бройлеров. Ну, коротко скажу, что этим бройлерам 4,5 месяца. Как бы мы собирались их сейчас забивать, но пока забивать не будем. Видите, я простыла. Пусть они еще 2 недельки посидят. Они в 20-градусный мороз также сидят и растут. Нет проблем. Они сейчас докушают корм, которым я им сделала. У меня там 4 мешка, кажется, осталось. Уже зерносмесь готовую, которую я делала. И еще и прикупила дробленки пшенички. Вот я им запариваю раз в день. И они с удовольствием полтазика съедают. Там у меня мясо, костный фарш, вы знаете, какой я применяю. И вот это прям только пшеничка. Вот они съели тепленько и довольно весь день лежат. А в кормушечках вот у нас зерносмесь. Вот и все, что я хотела вам про них рассказать. Коротко и ясно. Именно как спасти бройлеров в осенний период от чихания и хрипов, которые появляются у них всегда после их чихания. Всего вам доброго. Вы были на канале Солнечный дворик. С вами была я, Елена Бородина. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки, комментируйте. Я вам напомню, что у меня сидят
как несушки, бройлеры, которым уже 6 месяцев скоро будет. И несут мне яйца для того, чтобы месяца через 2 я хочу набрать яйцо и проинкубировать. И посмотреть мой кросс Арба Найкрис, как будут из своего яйца у меня развиваться и расти цыплята. Оставайтесь со мной, экспериментируйте. Пока-пока.